Слава Богу! Хочу рассказать вирш за Вартимея. В одной небогатой, но доброй семье, В далекой-далекой восточной стране, Название которое и не повторишь, Родился однажды чудесный малыш. Какой же он милый малыш Вартимей! За маму цепляясь ручкой своей. Румяные щечки, густые ресницы. Ну разве не чудо любой восхититься? Но был недостаток худин у него. Он глазками видеть не мог ничего. Ни папиных рук, что его обнимали, ни маминых глаз, что так ярко сияли. Не скал высочинных, ни маленьких птиц, Ни добрых, упрямых, рассерженных лиц, Ни гор, ни деревья, ни синих небес Не видел никак он в очках или без. Он спрашивал маму, а солнце какое, А как вырастают листочки весною, А небо как море, а море как воздух, Каким бы ты цветом раскрасила звезды? И все ж непонятно, как выглядит ветер, И что это значит, что ветер бесцветен? Какой он закат и как он рассвет? Цвет можно потрогать, наверное, нет. Шло время, и наш Вартимей подрастал. Чем больше он рос, тем сильнее страдал. С ребятами мяч он хотел бы играть, Но те не хотели его принимать. Девчонки дразнили, мальчишки смеялись, То, что даже дети над ним издевались. Так дни проходили, летели недели, Родители юноши быстро старели. Да сами они были очень бедны, И сыну помочь не всегда уж могли». Работать, как все, он, конечно, не мог. Он просто садился у разных дорог и целые дни проводил в ожидании, что кто-то из жалости даст пропитание. И люди давали, но только так мало, что даже на пищу ему не хватало. И страшно представить, что бы с ним приключилось, как если бы однажды все не изменилось. Сидел у дороги в тот день в Артемей. Вдруг слышит он шум разных людей. Куда и откуда весь этот народ? Ему говорят, за Иисусом идет. Идет за Иисусом, слепой подскочил, Чем сам еще столько чудес сотворил. За тем Иисусом, что всех исцелял за тем, что не слышащим слух возвращал, за тем ли, которому пели немые, которому лихом плясали хромые. И если, конечно, мне правду сказали, пред ним даже мертвые вновь ожили. Ему отвечают, затем, но к нему. Тебе не пробраться сквозь эту толпу. Слепой оживился, а я проберусь. Спаситель кричит он, Христос, Иисус. Толпа загудела, эй ты, не кричи, не рви свою глотку, слепой замолчи. Уймись ты, Спасителю не до тебя, но он все сильнее, помилуй меня. Ему говорят, успокойся, ты тише, а он все свое, он как будто не слышит, и вдруг из толпы раздаются слова. Вставай же, не бойся, зовет он тебя. Он скинул свой плащ, и вскочил, подбежал, и мику ног Иисуса стоял. Коленки дрожат, да и руки трясутся, а сзади толпе голоса раздаются. Смотрите, Смотрите, неужели он сможет, хромых исцелял, а слепому поможет, но он их не слышит, Он занят другим, Он робко стоит пред Иисусом самим. В волнении кругом идет голова, друг слышит, О, чего хочешь ты от меня? Не видя Иисуса, слепой отвечает. Господь мой учитель, я видеть желаю. О, если бы это увидели вы, от слез удержаться вы бы вряд ли смогли. Великий Иисус и слепой Вартимей, поверивший в чудо всей силой своей, всю жизнь будет помнить он голос Христа. Иди, твоя вера спасла тебя. И в эту секунду да в то же мгновение к больному слепому вернулось зрение, И к синему небу, поднявши глаза, Герой видал над собой небеса. И солнце, и воздух, а где тут тали, Лазурное море, а в нем корабли. Он жадно смотрел на цветы и траву, И лица людей изучал на ходу. Он прыгал от счастья, он плакал и пел, Он жадно смотрел, и смотрел, и смотрел, И все повторял, Он как будто во сне. О, Господи Боже, спасибо тебе. Аминь, слава Богу.